У нас закончился второй день соревнований. Что у нас вперед? У нас еще осталось по программе, по положению два старта. Это эстафета классическая и одиночная смешанная эстафета. Эстафету мы пробежим две эстафеты в один день. Мужчины и женщины пробегут послезавтра. Потом также будет выходной завершим этот чемпионат одиночной смешанной эстафетой. И сразу же после окончания этого чемпионата у нас э, состоится еще один не менее важный чемпионат этого сезона. Это чемпионат Украины 2017 года среди юниоров. Нагадайте, какая кількість спортсменов участвует в этих соревнованиях? На этом чемпионате стартует более 60 человек. Это, это мужчина и женщина? Э -э, какие у нас планы на летний период? Поливальники пытаются, да, им уже их на Дали, календарь. Ну, это, это очень интересный вопрос. На самом деле мы в этот один из дней, вот, который будет, чемпионат Украины, мы договорились с тренерами собраться по поводу летнего сезона соревновательного, пообщаться. План соревнований летних, в принципе, будет тот же, что и в прошлом году. Единственное, что по числам, по датам проведения они будут отличаться. Ну и по программе соревнований. То есть, так же, как у нас был юниорский чемпионат Украины, юношеский чемпионат Украины и взрослый, они также будут. Как у нас был э, были на приз президента, которые проходили в Чернигове, в Тернополе. Они также со состоятся. Соревнования всеукраинские памяти Романа Звонкова, э, также будут э, Ивана Бякова. То есть все соревнования со у нас состоятся. Единственное, что когда весной пройдет Тенецкий совет, и рассчитывать э, дату проведения э, на, наших соревнований. Э, а на этом чемпионате мы обговорим по каждому мероприятию по программе соревнований, то есть какие гонки тренера вы хотели, э, чтобы мы пробежали, потому что нужно все равно учитывать в первую очередь это э, пожелания тренеров, которые работают э, с детьми, со спортсменами, э, и э, им лучше виднее какие старты, больше побежать на лыжероллерах, либо кроссом. То есть все пожелания мы учтем, проанализируем. И уже весной после теннисского совещания уже будет более точнее по этим мероприятиям известно, когда и где. Мы можем рекомендовать нашему болевальнику следовать за сайтом Федерации Биатлона, где всегда актуально высветливаете змагання, анонсы. Да, еще вот хотела отдельную благодарность сказать всем тем, кто помогает информировать, вести по сайту Федерации информацию всю отдельно Валентине Адамовне. Хотелось поблагодарить за то, что она делает такие снимки и фотоотчеты, видеоотчеты и дает информацию в соцсети. И также судейскую бригаду, которая готова работать, несмотря на погодные условия, несмотря на какие-то моменты, которые нас окружают. Они готовы сюда выехать, помочь, принести основания на высоком уровне. Спасибо огромное.